На крипторынке начался апрель, и это тот самый месяц, которого с опасением ждали инвесторы по всему миру, потому что именно в апреле мы начнем ощущать реальные последствия торговой войны, которую начал Трамп. Почему именно так? Да потому что падение рынков, которое наблюдалось до этого, происходило сугубо на фоне опасений негативных последствий от этих тарифов, а вот в апреле, благодаря множеству отчетов по инфляции и рынку труда, мы увидим реальные последствия. Экономисты и аналитики опасаются не на шутку, в то время как Ларри Финк, гендиректор самого большого фонда в мире BlackRock, заявил, что почти всем, с кем он общается, беспокоится об экономике США больше, чем когда-либо за последнее время. На этом фоне инвесторы решили не рисковать и продают свои акции, а также криптовалюту, и массово скупают золото, которое уже пробило уровень в $3000. Сейчас торговая война в самом разгаре. Во-первых, сегодня начинают действовать новые тарифы США против всех стран мира. Также президент Мексики объявит о новых пошлинах против Америки 3 числа. А вот Азия формирует Восточный альянс, состоящий из Китая, Японии и Южной Кореи, чтобы противостоять тарифам Трампа. И дополнительно ЕС уже начинает подготавливать ответные меры. К концу апреля тарифы США затронут импорт на сумму более $1,5 триллиона, что усилит рост инфляции и угрозу рецессии, вероятность которой аналитики Goldman Sachs повысили с 20 до 35% в этом году. Таким образом, по предварительным данным, апрель может стать одним из самых худших месяцев для финансовых рынков в этом году, что нанесет сильный удар по криптовалюте, из-за чего аналитики предупреждают, что мы снова легко пробьем 80 тысяч и продолжим падение. И первая поддержка для биткоина станет диапазон 72-70 тысяч. И учитывая предстоящие данные по инфляции, отсутствие заседания ФРС в этом месяце, а также отток капитала из рискованных активов, апрель может запустить масштабный обвал акций и крипты. Но, друзья, прежде чем делать полноценные выводы, нам стоит провести большой анализ, где мы уделим особое внимание экономике США и продолжающейся торговой войне Трампа, ведь именно от нее зависит краткосрочное движение биткоина в апреле. Но также нам не стоит игнорировать сетевую метрику, которая подскажет нам реальное настроение инвесторов на рынке и поможет понять, стоит ли сейчас откупать коррекцию или лучше подождать более низкие уровни. Исходя из этого, сегодняшний ролик будет разбит на две части, где в первой мы разберем макроэкономику и торговую войну, а во второй половине вас будет ждать непосредственно биткоин-анализ, а также его прогноз на апрель с ключевыми диапазонами и уровнями спроса, где я отвечу на вопрос, каким станет апрель для биткоина, красным или все же зеленым месяцем. Ну и конечно же, чтобы не изменять наши традиции, вы можете прямо сейчас перейти в комментарии и написать свой прогноз на апрель и указать уровень, на котором биткоин закроет месяц. Я стараюсь отвечать на все комментарии, поэтому если вас интересуют те или иные вопросы, обязательно пишите. И не забудьте поставить лайк, чтобы новое видео вышло гораздо раньше. А вам желаю приятного просмотра, меня зовут Влад, вы на канале Coin22, мы начинаем. Что ж, друзья, в этом видео мы составим большой прогноз на апрель, ведь месяц реально обещает быть очень напряженным, особенно если учитывать, какие события нас ждут. Кстати, все важные события апреля вы уже можете получить в нашем телеграм-канале, потому что сегодня мы опубликовали крипто-календарь на месяц. Там отмечены все важные даты, когда рынок будет фиксировать повышенную волатильность, поэтому переходите, сохраняйте данный календарь, получайте актуальные крипто-новости и много полезной информации в нашем телеграм-канале. Как мы разбирали в прошлом ролике, сейчас внимание инвесторов по всему миру направлено на торговую войну, которую начал Трамп. И тут мы сразу получаем срочные новости из Азии. Китай, Япония, Южная Корея решили сплотиться против угрозы пошлин со стороны США. Да, это похоже на формирование некого альянса. На днях министры торговли этих стран впервые за 5 лет провели экономический диалог и договорились работать вместе. Сообщается, что они будут тесно сотрудничать и даже обсуждать соглашение о свободной торговле между собой. По информации китайских СМИ, Япония и Южная Корея заинтересованы в импорте полупроводникового сырья из Китая, а Китай, в свою очередь, хочет закупать чипы у своих соседей. Это может серьезно повлиять на мировую торговлю, так как импорт США сократится, что еще больше усилит торговый дефицит. Тем временем Европейский Союз также не сидит сложа руки. ЕС разрабатывает список условий уступок для США, чтобы избежать негативных последствий новых тарифов. Собственно говоря, именно эта торговая война является главным негативным катализатором для всех активов. Конечно, кроме золота, которое снова пробило новый максимум. По факту, в понедельник официально началась неделя взаимных тарифов. Да, именно так ее назвал Трамп, а 2 апреля он провозгласил Днем освобождения. Это значит, что новые тарифы 20+% уже вступают в силу для более чем 25 стран. И к концу апреля США ведут тарифы на импорт общей стоимостью более $1,5 триллиона. Давайте разбираться, что это значит для нас, как криптоинвесторов, потому что делать прогноз на апрель, не учитывая этот фактор, просто невозможно. Итак, Трамп уже несколько недель анонсировал 2 апреля как день огромных перемен в торговой политике. И если честно, я считаю, что это будет самая масштабная эскалация торговой войны за всю историю. Финансовый рынок ждет настоящая буря. И хотя многие надеются, что неопределенность снизится, нам все же
стоит готовиться к негативным последствиям. Какие тарифы уже действуют в США? Во-первых, 25% на всю сталь и алюминий, 25% на большинство канадских товаров и 10% на энергоносители, 25% на все товары из Мексики, а также 20% на многие товары из Китая. И это еще не все. В ближайшие дни вступает в силу 25% на автомобили, а также 25% на страны, которые покупают венесуэльскую нефть. А что в ответ? Канада уже ввела пошлины на 21 миллиард долларов. Китай отвечает 10% тарифами на сельскохозяйственную продукцию, а ЕС готовит свой ответ, в то время как Мексика объявит о новых тарифах уже 3 апреля. Это значит, что масштабная торговая война продолжается, в которой тарифы будут накладываться друг на друга. Средняя ставка таможенных пошлин в США уже достигла 8%. Это рекорд с 1970 года, и к концу апреля может быть побит максимум 1946 года. Более того, индекс неопределенности экономической политики просто зашкаливает. По последним данным, сейчас он на 80% выше, чем во время кризиса 2008 года. Как это влияет на рынки? Инвесторы бегут в золото. За последние 2 месяца золотые ETF получили рекордные 12 миллиардов долларов. А что с фондом рынком? S&P 500 уже упал на 5% с начала года, а вот золото выросло на 17%. Так происходит только в периоды сильнейшей нестабильности. Ну и это еще не все. Вчера Трамп сделал мощное заявление, и он сказал, если Иран не согласится на ядерную сделку, США его разбомбят, и в довесок введут возможные пошлины 25-50% на российскую нефть. Экономисты считают, что ответные меры затронут 25 стран, а среди пострадавших секторов США будут автомобилестроение, фармацевтика и полупроводники. А теперь о настроении в США. Потребительские настроения рухнули до уровней 2008 года. Люди пессимистичны, и это сигнал, что экономическое замедление уже началось. И вот еще один важный момент. В США создается служба внешних доходов, которая будет контролировать тарифные поступления. Только автомобильные тарифы должны принести 275 миллиардов долларов в год. Администрация Трампа планирует собрать с пошлин 600 миллиардов долларов в год. А это по сути новый налог. Да, тарифы ведут к росту цен, а это равно высокая инфляция. Друзья, ситуация реально накаляется, и уже во втором квартале 2025 года мы увидим резкий рост инфляции. Новые данные по ИПЦ нас ждут буквально на следующей неделе, и учитывая, что ценовой индекс, о котором мы говорили в прошлом видео, превысил ожидания, риски роста ИПЦ за март очень высокие. Сейчас крайне важно оценивать текущую обстановку на международной экономической арене во время анализа крипторынка, так как вы сами видите, что происходит с биткоином, когда публикуют экономические данные или Трамп делает новое заявление касательно тарифов. Аналитики нашей подписки Coin22 Pro уже давно следят за всеми отчетами и экономическими показателями, чтобы на основе этого формировать торговые идеи. И, например, после анализа корреляции биткоина с фондовым рынком США мы продолжили шортить альткоины, за счет чего заработали на падении токена AVI, на снижении цены монеты SUI и еще получили профит на многих других альтах, так как вовремя вошли в рынок. Подписка Pro — это идеальный инструмент для тех, кто желает минимизировать время на анализ рынка, потому что его за вас будут проводить профессиональные аналитики. А если вы новичок, вас еще будет ждать пошаговое обучение, где вы с нуля научитесь торговать по лучшим стратегиям и проводить свой анализ. Также подписка Pro включает в себя полное сопровождение, поддержку и помощь в сборке долгосрочного портфеля, что очень важно в текущей фазе рынка. Поэтому, чтобы начать апрель с прибыли, даже на падающем рынке, напишите нам по ссылке в описании и присоединяйтесь к подписке Pro. Но несмотря на среднесрочное негативное влияние тарифов, рынки вчера немного восстановились, после того, как Белый дом заявил, что Трамп принял решение по поводу тарифов, и Уолл-стрит будет в полном порядке. Хотя это всего лишь локальный скачок, и Белый дом также заявил, что предстоящие пошлины Трампа вступят в силу немедленно, и было добавлено, что Белый дом рассматривает возможность введения пошлин в размере около 20% на большую часть импорта. Вначале я сказал, что шансы рецессии повысили до 35%. Рынки уже включили рецессию в свои расчеты. За последние 11 недель доходность 10-летних облигаций упала на 65 базисных пунктов. Это просто масштабный разворот. Но вот что интересно, инфляция на 1,3 месяца выросла до более чем 4%. Это значит, что ставки падают, а инфляция растет. Давайте вспомним, когда Трамп запустил торговую войну, доходность облигаций была на пике, но последние 2 месяца ставки снижаются, и рынки уже видят, что рецессия приближается. И вот последний удар – объявление 25% тарифа на автомобили. Оно стало той самой точкой, когда максимумы доходности стали еще ниже. И это реально важный показатель, потому что Трамп стремится к рецессии, чтобы ФРС как можно раньше понизила свои ставки. А теперь самое интересное. Прогнозы по ВВП на первый квартал 2025 года также были пересмотрены. Теперь ожидается падение на минус 3,7%. Но если учесть импорт и экспорт золота, то цифры еще хуже. И мы видим сокращение ВВП уже на минус 1,4%. А всего 2 месяца назад прогнозировался рост плюс 3,8%. Такое резкое изменение оценок было только один раз, в марте 2020 года, когда рынки падали. И это может быть четким сигналом, что шансы на рецессию
очень сильно растут. А следующий шаг – это официальное падение ВВП. И очень интересно, какие данные мы получим за первый квартал. В целом в экономике США наблюдаются явные проблемы, которые отражаются на биткоине. И чем активнее будет разворачиваться эта торговая война, тем сильнее это будет влиять на рискованные активы уже в апреле. А вот как раз таки от рискованных активов сейчас инвесторы стараются побыстрее избавиться. Но все же, что будет с биткоином в апреле? Сперва немного итогов. Биткоин начал 25 год с трудностей, показав худший квартальный результат за последние 7 лет. Последний раз что-то подобное было только в 2018 году. Это падение заставляет всех задуматься, покупать сейчас или бежать с рынка. Давайте к цифрам. В первом квартале биткоин упал на 11%, а ведь год назад, в первом квартале 2024 года, он взлетел на 68%. В декабре прошлого года биткоин стоил 106 тысяч, но к концу марта он уже упал почти до 80. И все связано с теми факторами, которые мы разобрали ранее. Но есть и другая сторона медали. По данным Sentiment, киты активно скупают биткоин, ведь число адресов от 1 до 10 тысяч биткоинов почти пробило уровень в 2000, и это максимум с декабря прошлого года. За 5 недель адреса китов выросли на 2,6%, а это значит, что крупные игроки верят в рост. А что делают трейдеры? Glassnode сообщает, что активность холдеров биткоина, которые его держат от 3 до 6 месяцев, упала до минимального уровня 2021 года. То есть краткосрочные холдеры либо выходят с рынка, либо просто держат свои монеты. А также доля биткоина на биржах упала до уровня 7,5%, а это минимум с февраля 2018 года. Когда биткоина на биржах мало, это часто сигнал долгосрочного хранения и будущего дефицита на рынке, а дефицит равно возможный рост цены. Так что же делать? Многие аналитики, как например Аксель Адлер, говорят, что рынок близок к фазе консолидации, и уже в апреле или мае биткоин может стабилизироваться перед новым движением. А фонд Fidelity даже называет это фазой ускорения, мол, после такой паузы часто следует рост. Но если более конкретно, за последние 14 лет биткоин только 4 раза заканчивал апрель в минус. Значит ли это, что нас ждет рост в этом году? Февраль и март были сложными, биткоин просел из-за войны тарифов Трампа, но к концу марта начал восстанавливаться. История показывает, что биткоин пробивает новый максимум обычно спустя 1,5 года после халвинга. Если такой тренд сохранится, то новый пик мы можем увидеть уже осенью. Но в это верят далеко не все. Например, аналитик Майлз Детчер считает, что теория циклов больше не работает. А что говорят другие эксперты? Из позитивных прогнозов можно отметить аналитика Марти Пати. Он видит сходство с 2017 годом и ожидает позитивную динамику в апреле. Аналитик Easy Bitcoin говорит, что на графике биткоина формируется цикл накопления, и это может отправить его цену выше 100 тысяч. И аналитик Дэнни уверен, что биткоин стоит на пороге нового булрана. Также многие ссылаются на индикатор P-Cycle Top, который еще не показал максимум, что сигнализирует о сохранении потенциала роста. Конечно, долгосрочный рост и новый максимум еще никто не отменял, но нас больше интересует прогноз на апрель. В данном случае я бы отметил два ключевых сценария, которые напрямую будут зависеть от риторики Трампа. Первый заключается в том, что Трамп продолжит торговую войну и сохранит тарифы против многих стран. В это время будет огромное количество негативных новостей. Экономисты будут бить тревогу по поводу инфляции и рецессии. Это может привести к тому, что биткоин продолжит торговаться ниже нисходящей линии тренда и пробьет свою первую ключевую поддержку на уровне 80 тысяч, а также протестирует минимум около 75-72 тысяч. Около этого диапазона биткоин может начать консолидацию, так как ранее он очень быстро пробил эту область, за счет чего ликвидность от покупателей будет поступать именно здесь. И если мы будем получать все больше негативных отчетов, а Трамп не смягчит условия торговой войны, шансы на тестирование 70 тысяч только вырастут, за счет чего апрель станет красным. Второй вариант, более положительный, но все равно есть нюансы. Как мы знаем, Трамп максимально непредсказуемый человек. И хоть завтра он может сказать, что я проучил весь мир и отменяю все тарифы. Да, такое возможно, ведь это же Трамп. В этом случае реакция рынков будет предсказуема, и мы явно увидим резкий рост. Но здесь всплывает нюанс. Для формирования устойчивого восходящего тренда нам нужна поддержка от фондов, а пока приток капитала в ETF очень слабый. А учитывая, что впереди нас ждет май, который называют май продавай, большие инвестиции в ETF могут вернуться ближе к лету или осени. Но лично я склоняюсь к первому варианту. Ведь как только мы увидим негативные данные по инфляции, Джером Пауэлл в очередной раз скажет, что спешить снижать процентные ставки они не будут, и в лучшем случае мы получим только 2 снижения под конец этого года. Конечно, если посмотреть на последнюю метрику, мы видим, что давление продавцов ослабевает, а приток биткоина на бирже стремительно падает. Но аналитики 10x Research предупреждают, что последние данные по инфляции и изменения в тарифной политике Трампа стали причиной того, что биткоин не смог продолжить свой рост. И как они считают, в ближайшие дни и даже на этой неделе мы можем увидеть, как биткоин пробьет 80 тысяч. Но даже Трамп сказал, что он готов переждать такое падение рынков. Ведь все это делается для того, чтобы вызвать локальную рецессию и заставить ФРС снизить ставки. А если ФРС снизит ставки, то мы получим огромное количество ликвидности, которое гарантированно пойдет в акции, а часть в криптовалюту, особенно в биткоин. И когда это произойдет, то мы увидим масштабный рост, который наблюдался вот в этом цикле. Поэтому у долгосрочных холдеров стратегия одна – это покупать, особенно во время падения. Ведь пока розничные инвесторы в панике продают, то нам следует повторять за крупными игроками, такими как SEC
Селлером, который недавно купил биткоин почти на 2 миллиарда долларов, а также китами, которые активно скупают эту коррекцию. В целом начало месяца уже может быть очень напряженным и волатильным. И вот напоследок 5 важных отчетов, которые будут влиять на рынки. Первый отчет ADP по занятости, который вышел уже сегодня. Если данные по рабочим местам превзойдут ожидания, то это может поддержать традиционные рынки и укрепить доллар, что в свою очередь окажет давление на крипту. Далее в четверг, 3 апреля, отчет по заявкам на пособие по безработице. Если заявок будет меньше, чем на прошлой неделе, это также укрепит доллар и может негативно отразиться на крипте. И вот кульминация недели, отчет по занятости в США, который выйдет в пятницу, 4 апреля. Это самый важный отчет о рабочих местах, уровне безработицы и росте заработной платы. Также не забываем про выступление Пауэлла, которое пройдет в пятницу, где он прокомментирует экономику Америки. Эти данные могут задать тренд на крипторынке в апреле и во втором квартале 2025 года. Так что следите за экономическими новостями, готовьтесь к возможной волатильности и будьте в курсе всех важных событий благодаря нашему телеграм-каналу. А в комментариях не забудьте написать ваш прогноз и цену биткоина в конце апреля. Ну а вам спасибо за просмотр, всем желаю прибыльного апреля и увидимся в следующем видео. Всем удачи, до скорых встреч!